didn't even get to bronze. Всем привет! Приехали на рыбалку. Река Айдар. Ловить фидер. Скорее всего, поплавка не будет. А может и будет. Посмотрим. Говорят, рыба не клюет, но будем экспериментировать. Сделали базу. Накрыли тент, чтобы спать. Да-да-да. Да-да-да. Вот. Что-то приготовим. Вкусненькое. Ухи сегодня не будет. Решили другой вариант сделать. Картошку с салом. Вот. Ну вот так. Сейчас покажу, какой тент у нас. Так, вот, накрыли мы тентик. Тут будем кушать. Тут же будем и спать под тентом. Может, мало ли пойдет дождик. Тут обещали маленький дождик. Вот. Природа классная, все красиво, обалденно. Короче, подставили палочку, чтобы водичка стекала. Лайфхак. Сюда одеваем бутылку обрезанную. Все, да, он не продавит ничего, все будет хорошо. И заодно можно как вешалку использовать. Все, разлаживаем фидер. Поставили кресло крутое. Жарко очень. Очень жарко. Вершинку цепляем 100-120 грамм.
Мы померили глубину эхолотом. Знаем, где бровка, где глубина большая. Все, кидаем. Первый заброс. Ребят, ну вот на поплавочку поймалось такое животное. Это черепаха. Сейчас мы ее отцепим и отпустим. Надо брать плоскогубцы. Вытащил крючок. Все, такая черепашка. Животина. Клюнула на опарыш. Черепашку мы отпустим. Такая черепашка спряталась. Крючок мы вытянули. Все, плыви, черепашка. Погнала. Все, больше на опарика не клюй. Ну вот сидим часа 3. Всего лишь на поплавочку. Одна поклевка, одна рыбина. И одна черепаха, которую мы отпустили. И вот фидерок один. Поклевка была одна, но не результативная. А вообще красота. Жара. Вечер. Класс. Ну вот уже темнеет. 8 часов. 8:30. Пока ничего, кроме одной рыбки. Тишина и гладь. Лягушки квакают, птички поют. Вот только андатры плавают. Гребет себе потихонечку. Нырь. Пошла за рыбой. За моей. Надо дремать пока. Это капает. Вот и все. Пыль прибила. Напугала. Пускай будет рыба ловиться мне. И луна светится. Надо мне кому-то идти. Вот так. Тучка нашла. Да, Юль, тучка нашла. Смотрите. 2,47. Блин, хамура. На 10 минут ошибся. Вот елы-палы, как-то надо научиться уже.
Наш тентик нас спасает. Да, не спасает. Он нас прикрывает. Прикрывает. Отлично. С тентом вообще шикарно. Вот мы его и затестили. Взял и разбудил нас дочь, да? Ага. Затестили. Маме, у нас дочь идет. Всем доброе утро. 4 часа утра. Уже почти рассвело. Ночь спали плохо. Комары кусали. Дождик пошел с 2:30. Но у нас по тентам было все сухо. Все хорошо. Все, забросили мы поплавочечку. Что это было? Вот это да. Офигеть. Неимоверная рыба какая-то. Просто огромная. Просто огромная. Перемещаться за секунду. За секунду переместилась. А вот так оттуда, вот туда. Я даже не знаю, что это было. Это что-то большое прям. Капец. Что-то огромное прям. Офигеть. Руки трясутся. Я такого еще никогда не видел. Может, щука бахнула. Отцепилась просто. Просто отцепилась. Да. Что это за монстр был? Просто монстр. Килограмм 10 железно. Какой-то монстр просто был. Может, и щука была большая. Офигеть.
Да. Я в шоке просто. Просто в шоке. Жесть. Что это могло быть такое? Метров 15 преодолела за 2 секунды. Против течения. Это какая должна быть там рыбина? Там что-то было неимоверно явно. Что-то было большое. Может даже и щука большая. Килограмм на 5-8. Ребята, вот на поплавочку под берегом что-то клюнуло. Смотрите. Красноперка какая. Кабан. Вот это да. О, оборвала. Крючелу мне. Крючелу оборвала. Что ж ты делаешь такое? Теперь надо мне что? Плоскогубцами вытягивать твой. Крючки адские. На фидерок дёбает.
Дёб. Все. А подсечь никак. Поплавочка понад берегом. Может, красноперочка. У нас так универсальная. Фидер на дальней дистанции, поплавок на ближней. После дождичка красота в лесу. Свежо, птички поют, а вон выходит солнышко. Так что, ребята, сырую рыбу можно кушать. Угу. Килька. Класс. Итак, рыбалка заканчивается. У нас в улове 3 рыбешки, по-моему. Плотва, красноперка.
И еще, по-моему, плотвичка или красноперка. Переночевали отлично. Нам помог наш тент. Вот этот. Все классно. Сейчас надвигается дождь. Поэтому будем собираться домой. На фидер ничего не было. Все поймал на поплавок. Просто под берегом. Плохая рыбалка. Вот. Поэтому зато отдохнули хорошо. Картошку на сале пожарили. Вот такая была. Все. Сохнут вещи. Кое-какие промокли. Дождик задевал немножко. Все, сейчас мы мусор убираем в пакет и все выкинем в мусорник. Все, всем пока. Приятного просмотра. Не обессудьте, что что-то было не так. Но у меня клюнул монстр. Минимум килограмм 8. Я так думаю. Все, всем пока.